Сержант, вижу машину! Давай, давай. Птица желтая в окне! Птица желтая в окне! Клювик, хвостик, все при ней! Эй, друг, ты из Виргинии? Мисс Баттл, а Брэндон дома? Нет его. У меня всего пара вопросов о службе Брэндона. Ваш сын когда-нибудь упоминал имя Дэниела Мёрфи? Не знаю, что вы продаете, но мы обойдемся. Что вы, я не вербовщик, мисс Баттл. Один раз вы его заполучили, больше не выйдет, ясно вам? Спасибо, что помогаешь ему. Не за что, мы друг за друга горой. Обещай, что позаботишься о нем. Да, как иначе? Вперед, пошли, пошли! Внимание, окно на втором этаже! Парни, слушайтесь меня во всем. По-любому, сержант. Давай без вот этих твоих по-любому. Слушайтесь, и я вас прикрою. ПУР, это что? Подразделение уголовных расследований. Они убивают наших, а мы убьем их. Гражданский транспорт! Давай, назад! Что там произошло? Я ни в чем не обвиняю армию, я просто хочу знать, где мой сын. Он еще там! Цель на 1 час! Стоп, стоп, стоп! Новый повелитель бури. Захватывающий, жесткий, сильный. Отставить! Вам можно доверять, правда? Так точно. Тай Шеридан. Я не хочу быть таким. Мёрф! Мёрф! Олден Эренрайк. Тайны сжирают нас изнутри. Брэн? Тони Коллетт. Я больше так не могу. Кем ты стал? Мам, хватит. Джейсон Патрик. Думаешь, твое молчание кому-то поможет? Пора, сынок. Джек Хьюстон. Превратим реки в пустыню. Все эти твари сгинут. Дженнифер Энистон. Не дай бог что-то случится. Я хочу, чтобы ты первым мне сообщил. Ложись! Кем ты стал? Вы просили, чтобы я первым вам сообщил. Я слушаю. Желтые птицы. Птица желтая в окне. Птица желтая в окне.